Про останні технології, останні розробки в галузі розмінування, які представила Україна е, буквально цими днями у Берліні на е, європейській виставці з питань розмінування та дефенс, мається на увазі оборони. Е, зараз ми маємо можливість дізнатися у Сергія Скіданова. Він безпосередньо присутній в Берліні. Що за технології представили ви в Берліні і наскільки вони можуть бути корисними? В настоящий момент присутствие в Берлине вот на данном мероприятии мы видим колоссальный интерес. Более 700 компаний представлены в настолько, казалось бы, узкой отрасли, как геолога, разведка, геодезия и прочее с ним связано. Но это как раз тот технологический кап, который тянет за собой различные отраслевые решения, развитие различных отраслевых решений, в том числе и дронов, в том числе и геологических исканий, сканирования поверхности Земли и различные софтовые решения, Дуже вам дякую, Сергій Скиданов. Ми мали можливість прямого зв'язку з Берліном. Там відбувається виставка оборонних технологій, присутні понад 700 учасників. І українська компанія, де яка входить в холдинг «Інтекресі», що співпрацює з державним сектором понад 20 років, представила там свою розробку шерп, який має доставляти дрони. це пускова фактично установка на колесах. Які має доставляти дрони на край землі і ще далі. Так, безусловно, автомобиль имеет интерес, автомобиль производит действительно вау эффект. Вот, это наши партнеры компания «Шерп». Вот Мы с ними вступили в кооперацию и кастомизировали данный вид усилили его, так сказать, функционал своими летными средствами. Теперь это получился, это, сказать, продукт, который мы обозвали назвали таким слоганом как на край Земли и даже немного дальше, вот, что соответствует, собственно говоря, его специальному функционалу доставки, так сказать, пилотных экипажей и людных средств в доступные места. приняли решение участвовать в... и показывать наши новые разработки участвовать в Берлинской выставке Интергео. Это как раз выставка, которая посвящена различным сенсорам, которые проводят сканирование земной поверхности. Это как раз очень сложится в кому темы в Украине. есть такие кейсы, нас приглашали в Черниговскую вылез на декупированной территории, вот, непосредственно в места событийные, которые в прошлом году потрепали от действия нашего города. Всі сергійські дано компанія, яка входить до холдингу інтекрасії, що понад 20 років обслуговує державний сектор в Україні, повідомив про хід виставки в Берліні останніх. Оборонних розробок та інновацій, зокрема представив е, автомобіль Шерп, який е, доставляє до необхідної точки до необхідної дистанції, е, доставляє дрон або інший літальний апарат, е, аби потім здійснювати е, процес розмінування максимально ефективно. Моніторити за допомогою радарів та лідарів е, різні типи мін, які закладають російські військові, і відповідно аналізувати за допомогою програмного забезпечення «Ірізі». «Ірізі» був різі задум. как помощник пилота для планирования миссий. Вот, но в момент полномасштабного вторжения в нашу державу, врага, и тогда, когда проблема приобрела все государственные масштабы, мы решили доработать эту программу, мы увеличили ее функционал, добавили инструментария, и теперь эта программа позволяет в ней находиться и существовать геопространственным всем данным, которые мы получаем, начиная с с момента взлета беспилотника, то есть это аэрофотосъемки, до момента обработки и выдачи анализов уже в, непосредственно в платформе. Платформа позволяет идентифицировать, распознавать различные минные и противоминные артефакты, которые получаются в результате поиска мин. Мы также создаем сейчас библиотеку данных, поскольку та библиотека данных, которая, которым пользуются наши саперы, она безнадежно устарела. Сейчас, если не ошибусь, 2700 типов различных мин используется и в том числе врагом для заминирования нашего государства. Сергію, я маю ще одне питання. Наші колеги з Берліна, зокрема з видання Тагіс Шпігель, звернулася до нас за коментарем стосовно вашої участі в цій виставці. Тобто вона вже відстежується принаймні німецькими засобами масової інформації. Адже парфюм до України у роботі зі Андрішеним патлер. Інсвішен Арлеп Ді України ursprünglich wurden э, sie für die militärische Luftüberwachung und für die Kartografie benutzt. Doch in naher Zukunft könnten die Drohnen das Land zur Suche nach Minen überfliegen. Wenn ihr Fragen habt, schreibt gerne in die Kommentare. Tschüss! Виходили на зв'язок з вами міжнародні партнери, донори? Так, да, безусловно, ми регіструємо цей інтерес. Ми э, на даному мероприятии підписали кілька, э, я думаю, принципово важливих і и... перспективных меморандумов о сотрудничестве. Также мы приобрели несколько интересных сенсоров, не буду о них сейчас рассказывать. И мы еще сказать, предстоит опытным путем на нашей технике, интегрировав их, провести ряд и серию различных испытаний. А непосредственно у нас уже, можно сказать, в боевых условиях параллельно с нашей выставкой проходит в Загребе, в столице Хорватии, форум по демайнингу, именно по минированию Украины. Вот Нашу страну представляет наше правительство во главе премьер-министром Шмыгалем, и также заинтересованы участники рынка, в частности Украинская ассоциация операторов гуманитарного разминирования. Представители данной структуры с нами сейчас на связи, то есть мы находимся на, можно сказать, острие атаки, находясь вот в двух столицах европейских государств, которые принимают нас и которые дают нам возможность получить гораздо больше компетенции и экспертиз, чем мы имеем сейчас, вот и продвинуть наше ну, разминирование. Часності ми маємо офіційне повідомлення. Знов таки воно ініційовано з Німеччини, там де в столиці в якої ви зараз перебуваєте. Десять країн, крім Німеччини, підписали угоду стосовно збудування нової системи протиракетної, протиповітряної оборони, захисту стратегічних об'єктів Європи та європейських мегаполісів і інших міст від можливих атак дронів ворожих або ЮЄВІС. если не ошибаюсь, вчера или позавчера, числа, по 11 числа, по-моему, 11 да, был подписан этот меморандум, 10 европейских государства, о построении этого общего дронного купола. И, безусловно, нас туда приглашают также в это сообщество, как экспертов, как одних из стейкхолдеров этого движения. Сейчас, можно сказать, дронные куполы. И застрельщиком этого вопроса, безусловно, являлся железный купол государства Израиль. Мы сейчас видим его в действии, в работе. Безусловно, есть какие-то недоработки, огрехи, но они также будут устраняться. Вот у нас до нашего момента мы не могли этими технологиями пользоваться, поскольку они были настолько закрыты и Израиль не экспортированы. Поэтому нам пришлось инициировать создание своих решений. Где-то, может быть, они не являлись передовыми, но хочу сказать, что совершенствование идет ежедневно на этом уровне. Мы общаемся и обмениваемся компетенциями в различных сообществах которые, собственно говоря, и двигают это решение. В настоящий момент нам не стоит, так сказать, более углубляться в конкретно технические решения. Вот, но могу сказать, что таких сообществ несколько, и вызовы эти становятся все более актуальнее. И полагаю, что перед этой зимой Украина столкнется с еще большими массовыми вызовами, построения общей системы безопасности, поскольку враг также отсматривает развитие так сказать, наших противодронных, противоракетных различных решений и перестраивает свои тактические, тактические там, задачи и тактические исполнения путем массированных атак, комбинированных, смешанных, изменяется траектория движения самих и усложняется траектории движения, что усложняет работу противовоздушной обороны. Все это является огромным, огромной отраслью сейчас, которая также имеет очень массовое, эффективное и так как, мощное развитие. Повестка завтрашнего дня забивает повестку вчерашнего. И для оперативного реагирования мы считаем, это как и трансфер технологий, необходимо строить коммуникационные каналы необходимо представительство таких ведущих государств европейского сообщества, как Берлин, Германия, Лондон, Великобритания, являясь локомотивом не только европейского сообщества, но и ведущей экономики мира, также имеет очень много ресурсов для трансфера этих технологий и построения каналов взаимосвязи с Украиной, которые, собственно говоря, необходимо сейчас очень грамотно последовательно выстраивать на уровне ну, наверное сначала гражданских инициатив, безусловно в конве межгосударственного общения, поскольку мы являемся частью большой большой экосистемы.